There is a guy in Russia who lives in a hole underground just like a rabbit. Я смотрю на своего кролика и думаю, что он, наверное, сделал бы то же самое, что и я. But this guy was a lawyer who lived in a big city and made lots of money. I tracked him down all the way in Russia just to ask him these questions. Why are you doing this? What about your family? And does your hole flood when it rains? In Russia, I introduce you to Yuri. Привет, Нездели! Меня зовут Юрий, и я бросил все, чтобы жить под землей. 10 years ago, Yuri was a lawyer in Moscow, but he hated his job. He didn't know why he was doing it. Вначале я жил как все. Жил в городе, снимал квартиру, ходил на работу. А потом все постепенно мне становилось это неподходящим, мне это все стало не нравиться. That's why one day, Yuri left his job. He left his apartment, he cut all family ties, and he drove here. 100 kilometers away from Moscow to live in a tent. Я хотел вернуться к природе, к чему-то настоящему. И приехал сюда с другом, и вот теперь у меня есть Петрушка. Привет. But when winter came, his tent was destroyed. So he had to dig and build himself a house in the ground so he wouldn't freeze to death. Я смотрю на своего кролика и думаю, что он, наверное, сделал бы то же самое, что и я. Вырыл бы нору в земле. That's right. Yuri took a shovel, some rocks, straw, and clay to dig himself a rabbit hole and build a house that looks like this. У меня дома все просто. Вот эта печка, на которой я готовлю пищу и которой обогреваю дом. Вот там у меня маленькая кухонка, и там есть раковина, где я мою посуду, ну и лежат какие-то предметы, еда. Вот это у меня рабочее место, откуда я веду стримы. Тут вот ноутбук, там камеры и всякое такое. In his little house, Yuri has all he needs. He takes the water from rain or snow to shower. He's got solar panels to power his kitchen. He even has a sauna for when he wants to chill. And if you ask him if he thinks his house is weird, this is his answer. Люди часто спрашивают у меня, что такое дом. Я думал об этом, и когда-то пришло представление, что дом – это где мне хорошо. For a job, Yuri decided to quit law and become a librarian. Сейчас у меня в библиотеке уже 1000 книг, и их негде хранить дома, поэтому я начал строить мобильный передвижной дом вместе с библиотекой. И вот здесь эти книги уже лежат. Except that in Yuri's library, people don't come to buy books. They come to trade them. Чтобы больше книг я мог подарить людям и таким образом рассказать о литературе, например, о русской. With his hole and his library, Yuri is finally happy. He shows us that city life is just one way to live. And if this way doesn't make you happy, maybe, just maybe, all you gotta do is find a new way to live. Hey everybody, thank you so much for watching Nas Daily. Nas means people in Arabic, humans. And we are on a mission to show you the stories of humans from all around the world. I'm actually very excited about the videos we're working on. So please follow us on Facebook and Instagram so that you don't miss a video. We think everybody in the world should watch them. Thank you and see you soon.